Птичка Божия не знает ни заботы, ни труда, хлопотливо не свивает долговечного гнезда. Долгую ночь на ветке дремлет, солнце красное зайдет, птичка глазу Бога внемлет, встрепенется и поет. За весной красой природы лето знойное пройдет, и туман, и непогоды, осень поздняя несет. Людям скучно, людям горе, птичка в дальние страны, в теплый край за синее море улетает до весны.